Где я? Где маршмеллоу? Где вообще все? Сонь, вставай. Ну все, пойдем. Это что такое? Закулисье какое-то? Что это такое? Лава, я не пойду туда. Не пойдем туда. Давай не пойдем туда. Все, давай идем дальше. Что это за комната? Тут какая-то решетка. Пойдем дальше искать что-нибудь. Ты в очках? Да. Видя сердечек. Да. О. Все, пойдем. Так. Ходишь. Что? Что ты? Смотри. Что ты там? Идем. А что ты за дверь? Не знаю. Входим. О, мы вышли из-за кулисья. Ура! Походу, да, мы вышли из-за кулисья. Да. Если хотите вторую часть, то набираем 200 подписчиков. Лайк, подписочку не забудьте.